Супервумен выигрывает чемпионат области в женском классе. Поздравляем их! Новое поколение поехало опять на старт. Они думали, что это 2 километра, но это 500 метров, ничего страшного. Первый ребят ДКС. ДКС финиширует. Финиширует уверенно и занимает второе место в чемпионате Тверской области. Не зря девчонки готовились. Поздравляем. Второе место, серебряные медали. Новое поколение финиширует. Поддержим новое поколение. Они не сдаются и финишируют. Они сделали небольшой круг в середине дистанции и поехали дальше. Такова их была тактика. Такого еще не было. В истории, ой. Это рулевая виновата. Да, на самом деле лодки Дракон, особенно Чемпион, очень сложны в рулении. И, наверное, здесь надо уже немножко потренироваться, чтобы рулить эти лодки. Экипаж был сильный, но немножко не справились с рулением. Ничего, надо делать выводы и идти дальше. Радуются серебряной медали, девчонки, молодцы! Сегодня некоторые девушки выступали в Кубке ДКС полдня с утра. И вот здесь уже чемпионат области серебряная медаль, молодцы! Микс-класс, финальный заезд уже готовится из столицы лодки на финальный заезд и заключительный заезд нашей сегодняшней программы. Супервумен уверенно победили в заезде, мы это видим.